наклейки Tesla Model S 2015 года. Есть вот тут такая шестеренка, а внутри есть вот такие подшипники. Они прямо вставляются в обойму. Это является наружной частью обоймы. А на валу, вот этот вал, это является внутренней частью этих роликов, по которым бегают. И все это приводится при помощи электромотора, у которого там есть ремешок. Вот этот ремешок накрылся. Пытаемся сейчас сделать с двух рейк одну. Специально захлитол. Врено, то видишь, полетает криту. Земли литровано в банку. Крышка не безспешна. Да. Вот это ты выкачиваешь. Насадка повинен такой сокрутить. Именно упорядоченность. У нас летом что стало по-любому. Сам ты ж на сушках, а ну видишь, там. И с речка треба будет определенно с той стороны. И излябывала сам. Сам, значит, или ты. Видишь?
Кто в начало, то шарит. И до конца шарит. Ну, то не то йде. Ні. Нікого сильно нема, шариків і достатньо. І зараз якраз скрутяємо. Разве ты его закрутяваешь без шарики? Ты закрути без шарики. Знаєш, ну, я тут я себе шарик, я збив кімушку на так, А, то есть да, ты светлый. Это я на корпус. Щенчатый рода создерение. Только аккуратно. Всем ты уже приберешь так, кто нам не даст. Ось тут скрутим до кінця. Та й Чек-чек. синьки дознаємо, чуть-чуть де конець тої пружини. И зараз уже направимся, а чуть не брызгай. Для этого нам надо мешок с мелким зубом.
То есть ту же